Возможность услышать завораживающие звуки старинного органа, увидеть уникальные религиозные и художественные реликвии, а также прекрасные иконы с ликами святых кажутся невероятно скучными и неинтересными мероприятиями. Значит, вы еще не посещали самые величественные храмы планеты, ведь это не просто религиозные сооружения, которые в числе других выделяют лишь огромные масштабы и внушительный возраст. Это поистине уникальные и символичные памятники истории, каждый из которых хранит свою тайну. Путешественникам, которые захотят посетить всемирно известные храмы, представится возможность узнать массу невероятных историй и легенд, а также увидеть религиозные реликвии и драгоценные украшения. Привет, это канал Top Smiles, и сегодня мы подготовили для вас 9 невероятно культовых храмов и мечетей мира, которые не оставят вас равнодушными. Так что наливайте чаек, кофеек, и поехали! Храм Ангкор-Ват, Камбоджа. Расположенный в Камбодже храм Ангкор-Ват является самым масштабным на планете культовым сооружением, и именно поэтому великий памятник кхмерского искусства известен на весь мир. Роскошный храм, посвященный индуистскому богу Вишну, занимает территорию более 400 квадратных метров и представляет собой красивейшую трехуровневую конструкцию со сложной системой переходов и лестниц. Строительство выдающегося храма проходило во второй половине XII века, но уже 3 столетия спустя уникальное сооружение пришло в полное запустение. Европейцам о существовании религиозной достопримечательности стало известно во второй половине XIX века. С тех пор храм каждый год привлекает невероятное количество туристов и исследователей. Главная достопримечательность Камбоджи скрывает немало секретов, прежде всего связанных с технологией строительства храма. Он сложен из удивительно гладких камней, которые напоминают полированный мрамор. Кладка осуществлялась без использования какого-либо раствора, и при этом храм остается в прекрасном состоянии уже более 800 лет. Украшенные резьбой стены и вовсе завораживают. На стенах можно увидеть изображения мифических персонажей, сцен из известных литературных произведений, а также военные сцены. Всего на стенах храма Ангкор-Ват насчитывается более 1000 уникальных барельефов, и тот факт, что на строительство было потрачено немногим более 30 лет, делает его еще более уникальным. В ходе последних исследований также удалось выяснить, что конструкция величайшего в мире храма точным образом соотносится с рядом астрономических событий. Wat Rong Khun, Таиланд. Один из самых знаменитых храмов в Таиланде Wat Rong Khun или Белый храм. Пожалуй, самая посещаемая достопримечательность в таиландском городе Чианг-Рай. В этом уникальном строении сочетаются архитектурные традиции Таиланда, буддийская символика и современный сюрреализм. Многие буддийские храмы в Таиланде, являющиеся культурными и архитектурными достопримечательностями, имеют многовековую историю, но Белый храм – это исключение. Строительство храма началось в 1997 году и продолжается до сих пор. Проект был задуман и воплощен таиландским художником и архитектором Челермчаем Каситпипатом, который финансирует стройку целиком за счет личных средств. Многие частные меценаты и даже власти Таиланда предлагали художнику деньги на реализацию проекта, но он всегда отказывался, опасаясь постороннего вмешательства в свое творчество. Каситпипат считает Белый храм своим подношением Будде и всегда хотел реализовать свой проект в строгом соответствии с начальным замыслом. Белый храм занимает территорию в 3 гектара и представляет собой комплекс из 3 зданий. Собственно, сам Белый храм, картинная галерея и Золотой дворец. Автор проекта планирует расширить комплекс до 9 строений, добавив часовню и монастырь, павильон и музей, пагоду и сад. Стены храма сделаны из скульптурного бетона, покрашены белой краской и инкрустированы зеркальной мозаикой. Белый цвет – символ чистоты Будды. Чтобы попасть в храм, нужно пройти через мост, символизирующий путь из земной жизни в вечность. Здание храма стало олицетворением нирваны, блаженства, которое можно достигнуть, только преодолев страдания земной жизни. Храм Барабудур, Индонезия. Свой удивительный религиозный символ есть и у индийского острова Ява, на территории которого находится прекрасный буддийский храм Барабудур.
Построен он был еще в начале IX века, и прототипом для создания послужила мифическая гора Меру, а местом строительства был избран высокий холм, архитектурный комплекс полностью занял его вершину и склоны. Храм имеет очень необычную ступенчатую форму, и несмотря на внушительный возраст, выглядит очень эффектно. Многочисленные ступени храма украшает искусная резьба по камню, и повсюду здесь можно увидеть старинные статуи Будды и мифических существ. Всего в храме насчитывается более 500 статуй Будды, а также 1460 уникальных барельефов. Согласно одному из преданий, все посетители храма, которые достигнут его вершины и прикоснутся к каждой статуе Будды, обретут вечное счастье. Поэтому каждый год тысячи паломников терпеливо и последовательно обходят все ярусы постройки, попутно рассматривая прекрасные барельефы и знакомясь с самыми яркими событиями в жизни Будды. Туристов уникальный храмовый комплекс начал привлекать сравнительно недавно, а открытие свободного доступа к нему вызвало немало возмущения со стороны приверженцев буддийского вероисповедания. Рядом со старинным храмом, который находится на территории природного заповедника, было построено несколько крупных отелей, главными клиентами которых являются любознательные туристы и паломники. В 2006 году храм Барабудур подверг сериальной угрозе полного разрушения, когда на острове случилось очередное землетрясение. Но, к счастью миллионов буддистов и ценителей старинной архитектуры, стихия удивительным образом обошла храм стороной. Храм Святого Семейства, Испания. В Барселоне любителям выдающихся достопримечательностей стоит посетить храм Святого Семейства, известнейший долгострой мира и выдающееся произведение Антонио Гауди. Его строительство началось в 1882 году и продолжается в настоящее время. Самый первый проект храма представил известный архитектор Франциско дель Вильяр. Уже год спустя работу над проектом продолжил Антонио Гауди, который внес существенные поправки в первоначальный проект. С момента начала строительства храма, основная идея заключалась в том, чтобы величественная постройка возводилась исключительно на пожертвования прихожан. Отчасти, именно этим можно объяснить тот факт, что возведение храма ведется уже более 100 лет. Храм примечателен своим удивительным внешним видом, а его фасад также неповторим, как и внутреннее убранство. В отделке фасада и внутренних помещений крайне сложно найти прямые линии, ведь Антонио Гауди при составлении плана использовал сложнейшие геометрические фигуры, что позволило сделать интерьер особенным. Прекрасные виражи и окна самых разных форм и размеров, винтовые лестницы и высокие колонны. Именно необычный внешний вид и внутреннее оформление храма сделали его главной достопримечательностью Барселоны и выдающимся архитектурным объектом мирового значения. Разработанный великим Гауди план строительства настолько сложен, что даже при современном уровне развития строительной техники, полностью завершить возведение храма удастся не ранее 2026 года. Храм Святого Семейства входит в список мирового наследия ЮНЕСКО и является одной из самых посещаемых достопримечательностей в мире. Тадж-Махал, Индия. Расположенный в индийском городе Агра мавзолей мечеть Тадж-Махал также является выдающимся архитектурным памятником мирового значения. Строительство мавзолея длилось 21 год и было завершено в 1653 году. История его создания невероятно интересна, трагична и романтична одновременно. Мечеть была построена по приказу Шах-Джахана, падишаха империи Великих Монголов. Прекрасную постройку он решил посвятить своей обожаемой супруге Мумтаз Махал, которая умерла во время родов 14-го ребенка. К строительству мечети правитель привлек лучших архитекторов, каменщиков и резчиков по камню из Турции, Персии, Ирана и Индии. Тадж-Махал с момента основания не перестает поражать своим величием, ведь одни лишь инкрустированные драгоценными камнями стены способны очаровать. А отделка из редчайшего мрамора сохранила первозданную красоту спустя 300 лет.
Отдельного внимания заслуживает и окружающий мавзолей-парк с огромными бассейнами. В самом большом бассейне при определенном ракурсе отражаются все сооружения. Прогуливаться по мечети и любоваться ее изысканным убранством можно бесконечно. В ее стенах можно увидеть и искусные мозаики, и россыпи драгоценных камней, и удивительные орнаменты из мрамора. За сотни лет мавзолей был частично разграблен, и сегодня вместо первозданных серебряных дверей, вход в него украшают двери из меди. Богатая отделка из золота и серебра тоже поредела, но это нисколько не уменьшает интереса к выдающейся достопримечательности. Каждый год Тадж-Махал посещает от 3 до 5 миллионов путешественников, среди которых значительную часть составляют жители Индии. Мечеть шейха Зайда, Объединенные Арабские Эмираты. Расположенная в Абу-Даби мечеть шейха Зайда является одной из крупнейших мечетей в мире. Свое название она получила в честь первого президента Арабских Эмиратов шейха Зайда ибн Султана Ан-Нахаяма. Официальное открытие мечети состоялось в 2007 году. Площадь ее помещений составляет 5627 квадратных метров. Единовременно в стенах мечети может разместиться до 40 тысяч человек. Мечеть шейха Зайда поражает своим изысканным убранством и по ряду особенностей является настоящим мировым рекордсменом. Одной из главных особенностей мечети является огромный ковер, размещенный по всей ее площади. Над его изготовлением трудились более 1200 человек, а весит ковер порядка 47 тонн. Кроме того, в мечети можно увидеть одну из самых больших люстр в мире, диаметр которой составляет 10 метров. А всего в мечети представлено 7 люстр, которые были изготовлены из сусального золота и украшены кристаллами Сваровски. В строительстве и оформлении красивейшей мечети в буквальном смысле принимал участие весь мир. К реализации проекта были привлечены лучшие архитекторы из США, мрамор для строительства поставляли из Китая и Италии, а роскошные элементы отделки изготавливали в Австрии и Германии. В отличие от многих других мусульманских мечетей, мечеть шейха Зайда открыта для свободного посещения. Прогуляться по ее залам, насладиться приятной прохладой в знойный день и полюбоваться искусным оформлением могут все желающие. Очень интересно посетить мечеть в вечернее время, когда ее фасад и залы украшает художественная иллюминация. Собор Лас-Лахас, Колумбия. Путешественникам, желающим увидеть одно из самых необычных и величественных религиозных сооружений планеты, стоит отправиться в Колумбию, а точнее, в окрестности города Ипиалес. Здесь находится уникальный неоготический собор Лах-Лахас, который по внешнему виду больше напоминает старинную крепость, нежели классическое религиозное сооружение. Место строительства собора было выбрано довольно оригинальное. Его решили строить над глубоким каньоном реки Гуитара. Разместился внушительных размеров храм на каменном мосту, который в сравнении с массивной постройкой выглядит невероятно хрупким и изящным. По преданию, в середине XVIII века местной глухонемой девочке по имени Роза явилась Богоматерь, которая даровала ей исцеление. Произошло удивительное событие в миниатюрной пещере на склоне каньона, которая мгновенно привлекла паломников из окрестностей. Уже несколько лет спустя, на заветном месте была построена первая часовня, куда каждый день приходили верующие. Величественный собор, который путешественники могут посетить сегодня, был построен намного позже, аж в середине 20 века. Чтобы попасть внутрь, необходимо пройти по 30-метровому мосту, под которым располагается глубокое ущелье с устрашающего вида скалами. Путешественники, которые прогуляются по живописным местам рядом с собором, смогут увидеть сотни табличек, на которых благодарные паломники описывают свои удивительные истории исцеления. В настоящее время Лах-Лахас является самой известной и посещаемой достопримечательностью Колумбии. Уникальный храм был построен на пожертвования прихожан. Храм Лотоса, Индия. Далеко не все храмы, снискавшие мировую известность и популярность, были построены сотни лет назад.
Строительство расположенного рядом с Нью-Дели храма Лотоса завершилось в 1986 году, и он является одним из самых удивительных и необычных храмов Индии. Название религиозной постройки в полной мере отражает ее главную особенность. Внешне храм действительно напоминает огромный цветок лотоса, окруженный прекрасными бассейнами и ландшафтными украшениями. В вечернее время главный буддийский храм Индии украшает искусная художественная подсветка, поэтому многие туристы отправляются на экскурсию после заката солнца. При строительстве храма использовался редкий белоснежный мрамор, из которого и были выполнены огромные лепестки лотоса. С момента открытия храм считается выдающейся архитектурной достопримечательностью страны и является обладателем многих престижных наград в области архитектуры. Но неподражаемый внешний вид является далеко не единственной особенностью храма, ведь он способен удивить и внутренним убранством. Центральный зал является круглым, а его диаметр составляет 75 метров. Единовременно в зале, высота потолка которого составляет 31 метр, может разместиться до 1300 человек. Внутри храма нет привычных росписей и фресок, и по замыслу создателей, никакие лишние украшения не должны отвлекать верующих от общения с Богом. Ежедневно храм посещает несколько тысяч человек, а во время проведения важных буддийских праздников, количество посетителей нередко достигает 150 тысяч человек в день. С момента открытия и до настоящего времени храм посетило уже более 60 миллионов человек со всего мира. Мечеть Хасана II, Марокко. Путешественникам, которые планируют посетить Касабланку, обязательно стоит познакомиться с главной религиозной достопримечательностью Марокко – мечетью Хасана II. Расположена она в невероятно красивой местности, на берегу Атлантического океана. Единовременно в мечети и на ее прилегающей территории может разместиться до 105 тысяч человек. Высота главного и единственного минарета мечети составляет 210 метров. Автором проекта уникального сооружения является архитектор Мишель Пинсо. Воплотить его грандиозный проект в жизнь удалось в кратчайшие сроки. Всего за 13 лет огромная мечеть была полностью построена и уже в 1993 году приняла первых верующих. Главная особенность мечети заключается именно в ее расположении, ведь она была построена не на естественном берегу, а на искусственной платформе, поэтому располагается в буквальном смысле над водой. Просторные залы мечети, которые рассчитаны на размещение 25 тысяч прихожан, украшает искусная отделка из редкого мрамора и гранита. А в центральном молитвенном зале можно увидеть огромные люстры, над созданием которых трудились выдающиеся венецианские мастера. Высокие колонны из розового гранита, покрытый золотистым мрамором пол, шикарная отделка из оникса. Все это оформление мечети поражает своей роскошью и естественностью. Вход на территорию мечети Хасана II разрешен не только мусульманам, но и всем желающим, что делает ее одной из самых посещаемых достопримечательностей Марокко. Уже более 20 лет роскошная мечеть остается самым высоким религиозным сооружением планеты. Ее высочайший минарет украшает искусная мозаика и резьба по камню. Если понравилось видео, ставь большой палец вверх, подписывайся на канал и жми колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. А также смотри наши предыдущие ролики, которые тебе наверняка понравятся. Пока!